Завтрак Завтракали, там смузи выпили. если захотелось, какой-то там 40 граммчиков. Это супер-классный смузи, вот этот какой, вишня? Вишня. Вишня? Вишня, апельсин. банан, апельсин. Банан. Банан а здесь? Банан, черника. Банан, черника. И семечки. Это ом-ом-ом-ом-ом. Пожалуйста, Улыбайся. Привет. Расскажите, вы первый раз даете? А, а какой? Класс. Я вот кому не подхожу, все уже пришли не впервые. Это очень классно. Привет, привет. Как тебя зовут? Анатолий. Расскажи нам, как ты узнала об акции? знал себе дружину. Она мне запропонувала. Вот мы с ней разом пришли. В вот результате вот она не может... Там, где я ел, вот зараз даю про Пакетик потихоньку наполнится. Круто. Да. Круто, круто. у наш... у вас инициатива молодцы. Для популяризации всего дела Це супер. Конечно, приходи еще на наш акт. Ну, и зазываю. Ничего Я страшного тоже. немає. Я тоже зазываю всех, кому можно. Еще 100 грамм, да, 100? Да, вот уже остальные. Стараюсь. Мне, к сожалению, еще нельзя, не прошло еще три месяца. Я сдавала в Кнелл на акции, да. А раз на три месяца, да, можно? Ну да. Вот, поэтому мне только после 13 февраля можно будет. Привет, Здорово. вот, вот и дружина. <свят> <свят> все? Ты доволен? Да, я задоволен и почувствую себя. Как бодрым. впечатление после первого ничего, сдачи? Ничего страшного не Вот скажи, я да. тоже. Все так кубали, а я сдала а такая... Больно? больно? Не, больно? не, больно? Ну как, ну там, а как комарик укусил. Как комарик? Ну как, а как из вены кровь брали на анализы, вот то же самое. Ну, Просто дождь. Да. А сколько это по миллилитражу? Да. 800 -800, да? Ну, вообще 450, но mm -hmm. можно сдавать меньше. Если мы организуем для худеньких, маленьких девочек пакетики на 300 миллилитров, потому что они не всегда есть на Вот так вот, приходите сдавать кровь вместе с любимыми. Да, будем Дружинами, с детьми и со всеми. Извини, пожалуйста. Нет, это, да. Теперь это уже видео, вот этот чудо-фотоаппарат фиксирует, а там только что была картинка на экране, а, она, была? Еще там. фиксирует все самое важное, вот, эта девочка своими руками потом сидит и полдня редактирует эти фотографии, два дня. Сколько сьогодні приблизно людей зареєструвалася, скільки здалося? Зареєструвалося 160 людей. У нас такого ще не було. Да, да? Це, це вперше. Дякую всім великим за те, що підтримують таким чином. Да? От Станом на зараз десь половина вже приблизно прийшла. Який ну, тут... час? Зараз 12 да, 12, 12 uh -huh. година, тобто ще у нас година реєстрації і потім ще година поки. Всі, всі донори будуть закінчувати свої процедури. Ну, не знаю, так орієнтувалися на те, що буде приблизно 100 донацій. Думаю, що під цей період... Показник, мабуть, мабуть, і дасться вийти. Ну і зараз январь, кінець января. Да, це, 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 це величезна, важливі. величезний бонус, скажімо, так, до Київського міського центру. Та да, тому що зараз крові не вистачає, і ну, в зв'язку зі святами, зв'язку з складною епідеміологічною ситуацією, і ну серйозно в Києві, в Київ приїжджають. На найскладніші операції всієї країни. Відповідно, кров потрібна завжди, кров потрібна в великих кількостях. Тому такі акції потрібно проводити частіше, брати інші, е, інші... пасиві. Вам пасиві. Yeah. Е, да. ну, ми це будемо робити. Вливайтеся. Розкажи, коли ти впервые вовсе здав кров і це відбувалося? Потрібно було колезі, батькові колеги на роботі та да, на своєму своєму теплому уютному офісі. От і від таким чином побороти в году это було? Це в 2010-му, п'ять з половиною років тому. Клас. Перший крок, а потім була серія. Визних донорських акцій, компанія LG їх проводила. У них така проект соціальної відповідальності був з цим пов'язаний. І відповідно, ну я втягнувся кожні, там кожен квартал, так, кожні три місяці, кожні чотири місяці ходив на ці акції. Власне кажучи, завдяки цьому і потрапив потім в соціальну сферу. Так, пішов із, із, із бізнес-структури і зараз займаюся соціальними проектами. Станом на зараз. Это свежая кровь, моя дитина. І... Привет. привет, привет. Можно я тебя поснимаю немного? Конечно. Расскажи, как тебя зовут? Сергей. О а чем ты занимаешься? Да, Кроме простые. того, что сдаешь кровь, да? На работу. Ну, в какой сфере просто мы тут проводим небольшую статистику? игры делаю. Класс, гейм-дизайнер, да? Ну, не совсем, нет. Просто Но... участвую в разработке. Геймер, геймер. Расскажи, ты первый раз даешь кровь? Нет, уже не первый, где-то раз, седьмой, восьмой. Когда... Классно. Даже круче, чем я. Я всего лишь три раза сдавала. Приходишь на акции свежей крови только или и еще просто приходишь сдавать кровь? Ну, изначально и... сдавал по потребности, потом, когда узнавал где там, в каких-либо там пунктах приема крови, ты тоже приходил. Видите, люди живыми остаются после этого, и все нормально, двигаются, улыбаются. Пластинка где... 73 -го року. Ничего себе. Просто находка для любого хипстера. Вступайте в ряды Винтажная доноров. листовка, я бы даже так сказала. Есть, сколько их тут? Винтажные а -а -а. листовки. Я бы Вступайте в ряды доноров, йоу. Нет, это Нет. просто видео. Привет, О, привет. Важно. Это самый главный. Привет. Самый главный. Это, сам... это самый главный. А кто будет сдавать? Расскажите. Энджи будет сдавать. Ти здаєшся Розкажи нам, перший раз ти здаєшся? Я вже навіть зареєстрована не в вашій базі і мене не люди так. підозрювали, що я прийшла раніше не здавати, не не що так. в мене якась нетерплячка. В'єни. Вони як на шолога. Внимання на оці штучки. Інстаграм. Почому? Ты, ты подписан на наш инстаграм? Нет. А ну давай. Заходи в инстаграм, обязательно. Да. О, все, теперь у нас четыре стойка. Тельга, Таня, Много-много-много. Привет, Лена. Я Привет. во мне проснулся видеоблогер, Привет, поэтому я, я решила снимать все. А, Лена супер крутая, я... забавная девочка, которая занимается всякими делами, которыми не хочет заниматься кто-то другой <связывается> как-то так как мило это звучит а, поверни свою табличку Верни, да. пожалуйста организатор вот так можно как бы рассказывай спасибо это же можно только один раз финиш повертайся за три месяца <связывается> <связывается> привет, ребята расскажите как смузи о, вообще круто. Это чем? А, Что-то красное. С кровью. <серказ> <серказ> с кровью. Отлично. Да, я так и думала. А вот. Что-то вкусняшное. Няшное ну, мы же такое. говорим, что мы пьем вашу кровь. Вот собственно. <серказ <серказ> да, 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 нет, <серказ> да. А может, да Привет, Аня. <серказ <серказ> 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 Привет. Расскажи, пожалуйста, ты первый раз сдаешь? Нет, я уже сдавала. Сколько раз? Четыре. Молодец. Круче меня даже. Я всего лишь два. Вы вообще делаете классное дело. Спасибо.